какое-то транспортное средство. Сейчас покажу. Что значит хорошее качество, ходит Подорский? Колесо в комплекте полностью пришлось менять. Амортизатор полностью новый. Рабочая машинка заднего тормоза. Карбюратор перенесен в задний номер как положено. Подшипники заменены. Вилка полностью обслужена, перебрана, промыта. Подшипники рулевой заменены оба тоже. Все полностью перебрано. Установлено, прошу обратить внимание, 71 тысяча родной пробег. Узел переварен полностью. Так, в целом, вот такое качество техники, отношение к технике у местных.